Добрый день, дорогие друзья, меня зовут Владимир, и сегодня мы расскажем вам про довольно неприятную, так сказать, ситуацию, которая случается практически у каждого автовладельца Renault Captur первого поколения, который производится с 2016 года по сегодняшний день. Неприятность связана со скрипом в передних дверях автомобиля. Ну, у некоторых скрип еще возникает и в задних пассажирских дверях. По крайней мере, у нас эта проблема возникла с передними дверями. Скажем так, автомобиль буквально пробежал, наверное, 500 километров, и вот у нас появился скрип. Ну, скрип, в принципе, мы сразу не устраняли, решили, что это можно сделать потом. И вот сейчас пробег у автомобиля составил порядка 5000 километров, и мы решили заняться этой проблемой. К дилеру мы подъезжали, но дилер нас культурно отфутболил, сказал, что приезжайте где-то после зимы, по весне, в принципе, весна уже наступила. Но мы решили время свое не тратить, просто купить специальную смазку на силиконовой основе, сейчас я вам ее покажу подробно, и самим устранить эту неприятность. Итак, поехали. Итак, для того, чтобы, в принципе, устранить скрип, который имеется практически у любого нового автомобиля Renault Captur, по крайней мере, то, что я нашел в сети интернета от отзывов, скажем так, владельцев этого автомобиля, могу сказать, что в подавляющем большинстве, особенно передние двери автомобиля, скрипят. Для того, чтобы, в принципе, устранить этот скрип, можно подъехать к дилеру, если автомобиль на гарантии, чтобы они вам подмазали. Но для этого надо будет ждать определенное время, тратить свое, скажем так, свое время на эту процедуру, или можно просто зайти, допустим, в магазин Fix Price. В Fix Price мы купили буквально за, скажем так, за $1 США в эквиваленте вот эту вот смазку. Смазка силиконовая, в принципе, подойдет любая, желательно на силиконовой основе. Дело в том, что сам силикон, он чем хорош? Он устраняет скрипы, плюс он еще защищает таким тонким слоем поверх самого элемента. Если, допустим, мы, вот сейчас покажем вам, как это мы делали, разбрызгивали этот спрей на петлю дверную, то сама петля, она покрывается такой тонкой слоем силикона, который, в принципе, в дальнейшем будет на определенное количество часов или времени защищен от, скажем так, проникания неприятных, допустим, возможных каких-то влаги с улицы там или грязи. То есть вот эта пленка, она будет отталкивать всю постороннюю вот эту вот ненужную грязь на петле. Плюс ко всему устранит скрип. Значит, смазка довольно простая. Это не знаю, какой-то автомастер-производитель. Называется смазка силиконовая. И прекрасно смазывает механические соединения. Написано, устраняет сухое трение и скрип, сохраняет эластичность резиновых уплотнителей, защищает от влаги и коррозии элементы кузова. Таким образом, довольно простая смазка, изготовлена она в России на силиконовой основе. Баллончик примерно 100 мл, меньше, наверное, я думаю, и не бывает. Ее достаточно, хватит довольно надолго. Для профилактики желательно, чтобы скрип в дальнейшем не появлялся, это делать перед зимой и сразу после зимы. Для того, чтобы, в принципе, вообще не возникало такой проблемы со скрипом. Баллончик желательно, чтобы был, опять же, в виде спрея. Есть еще баллончики, у которых есть трубочки, они выходят из отверстия самого колпачка. Здесь, к сожалению, трубочки это нету, но опять же дешевая довольно, $1 в эквиваленте, поэтому, конечно, и так спасибо, что 100 мл, неплохой объем, да, и так по себе довольно неплохая баночка. Сейчас мы попробуем разбрызгать спрей на петли и посмотрим, что у нас получилось. Пропадет ли скрип в передних дверях. Поехали! Итак, открываем нашу водительскую дверь, начнем мы, наверное, с нее. Вот когда открываем мы нашу дверь, возникает небольшой и неприятный такой скрип, как будто либо пластик по металлу, либо пластик по пластику. Именно в районе петель. Открываем дверь, желательно до максимального упора, чтобы вы уже чувствовали, что она уперлась. Далее подходим к нашим петлям и можем видеть. Сама дверь состоит из двух основных петель. Это нижняя и верхняя. Посредине между ними есть такое, скажем так, специальная пластина. Она из пластика. Входит она в специальный разъем, который в передней двери есть. Так сказать, как бы направляющий, определенно направляющий, который регулирует, так сказать, правильное открытие-закрытие двери. Берем наш баллончик, силиконовая смазка, опять же повторюсь, что желательно брать на силиконовой основе. После этого
Переходим вначале к нижней петле. В принципе, как говорится, многие специалисты рекомендуют перед тем, как смазывать смазкой петлю, расчистить от пыли. В принципе, наверное, даже это, наверное, я считаю, просто перестраховка. Если у вас петля сильно не загрязнена в районе именно движущих элементов, вот это вот, где сам болт расположен, то можете, в принципе, пыль не смахивать. У нас довольно на вид она чистая, поэтому мы приступаем сейчас к разбрызгиванию нашего силиконового спрея. Итак, переходим вначале с внешней стороны болт, потом изнутри. Опрыскиваем саму петлю вот именно в местах, где находятся движущие элементы. Разбрызгали, немножко подождали, оно должно войти, впитаться в сам механизм. В принципе, наверное, достаточно. Далее переходим к направляющему пластиковому. Опять же, смотрим, где у нас движущие элементы. Движущие элементы у нас вот здесь. Прыскаем сюда. И внутреннюю часть. К сожалению, там особо мы ничего не увидим. Я уже пытался фонариком туда подлезть. Довольно глубоко находится движущий механизм, поэтому мы попробуем просто туда немножечко забрызгать спрей силиконовый. Наверное, достаточно. Далее переходим к нашей второй петле, верхней петле. Здесь немножечко неудобно. У нас меньше пространства. Поэтому я и говорю, что желательно покупать баллончики, которые снабжены специальной длинной трубочкой, чтобы было удобнее произвести впрыскивание спрея на движущий элемент. Итак, пробуем. Впрыскаем опять же с внешней стороны сверху, снизу и внутреннюю часть болта петли. Итак, все, распрыскивание завершили. Теперь проверяем нижний направляющий элемент. Вроде бы все в порядке, попали везде, куда хотели. Так, а теперь приступаем к следующей процедуре. Баллончик наш мы откладываем в сторону, он пока нам не нужен. Желательно поставить его ровно, чтобы не вытекала жидкость, потому что сам силикон очень плохо отмывается, если он попадет на обивку сиденья. Поэтому закрываем его сразу крышкой и откладываем. Он нам пока уже больше не пригодится. Переходим к двери. Для того, чтобы оптимально силиконовая жидкость впиталась в движущие элементы двери, необходимо провести следующую процедуру. Хотя бы раз вот так вот 7-8 дверь открыть-закрыть. Это необходимо для того, чтобы вся смазка, скажем так, попала на болты, гайки, на все движущие элементы, чтобы в дальнейшем у нас просто не возникало хотя бы в течение полугода новых скрипов со стороны этих участков. Вот уже слышим, что, точнее, я уже могу слышать, вам, наверное, может не очень это будет ощущаться. Скрип полностью пропал. Дверь очень мягко начала ходить, она довольно жестко ходила, когда мы купили автомобиль. Автомобиль, опять же, напомню, пробежал около 5000 километров, автомобилю около полугода. Вот дверь сейчас довольно мягко работает. Вот я даже где-то раз, наверное, 10 туда-сюда ее сделал. Этого достаточно. Открываем, проверяем. Вот видим, очень хорошо образовалась такая довольно твердая пленка, которая и будет защищать эти элементы какое-то время от проникновения туда вот грязи, пыли ненужной в эти вот на эти участки петель. Все, водительская дверь у нас закончила. В принципе, то же самое мы проделываем с нашей второй дверью, пассажирской передней, которая также скрипит. Все довольно просто, в принципе. И как таковой к дилеру, наверное, лишний раз даже и не стоит ездить, потому что иногда свое время надо оценивать, так сказать, дорого. Итак, то же самое мы проделали с передней правой дверью. Дверь мы уже разработали. Тоже скрип пропал. В районе петель он у нас также был. Все, проблем никаких, в принципе, с дверями у нас нету. Закрываем дверь. И для профилактики, чтобы окончательно уже решить вопрос на будущее, чтобы не появились скрипы у нас в задних дверях, мы переходим уже к задним пассажирским. Здесь делается довольно все просто. Опять же, задние двери состоят, как и передние, из двух петель и центрального пластикового направляющего. Забрызгивается смазка наша на этот элемент, на верхнюю петлю
и на нижнюю. Далее, как я показывал вам ранее, достаточно примерно раз 7-8 дверь открыть-закрыть. Можно не до конца это делать. И наша дверь разработается. Да, дверь также задняя стала гораздо мягче открываться и закрываться. Ну, скрипа здесь в принципе не было, и я надеюсь, что не будет. Силиконовая смазка довольно плотно покрыла эти элементы, и скрип, надеюсь, здесь не появится. Кроме того, в цели профилактики стоит также и смазывать петли крышки багажника и элемент открывания капота. Значит, первоначально, наверное, как правило, после зимы или перед зимой можно силиконовой смазкой такого типа или другого смазать сам механизм запирания. Кроме того, возникает у многих, я уже, скажем так, ознакомился с многими отзывами автовладельцев Renault Captur, возникает также скрип в этих вот участках петель крышки багажника. Поэтому также мы можем в целях профилактики наносить на эти участки нашу силиконовую смазку. Наносим именно на внутреннюю часть болта, на внутреннюю часть петли. То же самое производим и со второй. Главное попасть на движущие элементы, и буквально достаточно раза 2-3 закрыть, открыть крышку багажника, для того, чтобы смазка попала во все необходимые щели этих элементов. В принципе, здесь смазывать смысла никакого нету, потому что как таковой данное ухо, оно роли особо не играет. Главное самое смазать нам механизм запирания двери. Под капотом стоит примерно такой же механизм запирания и отпирания. Его желательно также обрызгать силиконовым спреем, для того, чтобы не было закоревания, не покрывался элемент ржавчиной, потому что как-никак металл Renault, хоть и сам по себе кузов оцинкован, но такие элементы, они в любом случае подвержены коррозии. Поэтому лучше в целях профилактики эти элементы опрыскивать спреем на основе силикона. В заключение нашего небольшого видео касательно появления скрипа в петлях дверей Renault Captur, хотелось бы отметить, что ничего страшного в этом нет. В любом случае, если вы располагаете, ну, скажем так, времени, то, наверное, нету смысла тратиться на силиконовую смазку. Просто достаточно записаться по телефону к своему дилеру, приехать для того, чтобы он устранил эту проблему. Как правило, дилер, они применяют в своей работе, по крайней мере, ну, как то, что узнал я, то, что делают дилеры у нас в Беларуси, в Минске, они берут такую специальную смазку, которая, в принципе, применяется на заводе-изготовителя. Она похожа чем-то на солидол, она без запаха, без цвета, и смазывают они специально кисточкой петли дверей. В принципе, считается, что эта смазка, наверное, довольно, более длительного периода действия. Она дольше защищает петли от скрипа и попадания в них грязи, посторонней грязи. Вот, в принципе, можно сделать так. Это происходит, конечно же, бесплатно, если автомобиль на гарантии. В том случае, если автомобиль не на гарантии, или же просто, ну, скажем так, вы свое время оцениваете довольно дорого, можно взять самую дешевую смазку на основе силикона и произвести те действия, которые мы показали вам в видео. Сложного в этом ничего нету, все делается довольно быстро, просто. Ну и, скажем так, как написано на самом баллончике, что, ну, минимальный срок действия этой смазки составляет около 6 месяцев. Ну, будем в это верить. По крайней мере, скажем так, сейчас, после того, как мы попшикали, дверь стала работать мягче, скрип пропал, пока, в принципе, все у нас устраивает. Вот. С вами был Владимир. Более подробно обзор, тест-драйв автомобиля и характеристики на Renault Captur вы можете найти на наших сайтах bazlight.ru. Ссылки на сайт будут под видео под описанием. Если у вас есть вопросы, предложения или пожелания, пожалуйста, присылайте их нам на наш YouTube-канал или оставляйте на наших сайтах. Мы обязательно их рассмотрим и ответим. Большое спасибо вам за внимание. Берегите себя и удачи на дорогах.